Ну вот, какое балдежное состояние. Какое? Что такое? Я пришел, я тут буду заниматься, да. У меня тут тренировка, а ты? О! Солнечное место. Понимаю, да. Ой. Ты тут и слушаешь, и ванны солнечные принимаешь, и все у тебя хорошо. И все видно тебе, самое главное, отсюда. Ушки на макушке. Ну что? Нет, активности нету, язык высовывает. Да. Ой. Вы посмотрите на эту довольную морду. Та, которая уже утром успела заныкать орехи за место белок. Немного курицы. И сейчас она просто отдыхает на солнце. А тут действительно припекает, Алиса. Так, чуть-чуть есть. Да. Алиса начала... Я ей начал добавлять в еду льняное масло. Да, и давать орехи. Так как у кого-то начинает расти шуба зимняя. Уже. Подвываешь. В общем, это нам мне что-то рассказывает. Она же когда одна лежит, она же не подвывает. А то у нее вот со мной общение такое. Голуби там курлычат. Хвост уже такой начал пушиться у этой гражданки. Ну что? Надо фотографию сделать. Да что ж такое-то, а? Вот. Прямо лежи тихо, говорит лиса мне. Если уж пришел лежать, лежи тихо. Отдых лисы. Ну, только можно позавидовать лисе. Ася. Надеюсь, ты не на мои ноги нацелилась. Пошла на солнце. Тут уже тень, а вот там вот солнце. Надо лечь там, где основной поток. Пометить территорию. Нет, все. Ну, а я займусь зарядкой.